Колій зараз буде набирати нову команду. Можливо, є прізвища людей, які справді могли б йому допомогти, на які варто звернути увагу. Знаєте, я вам скажу так, що порівняні Майдану оцінювати це время не можна. Ну, оцінювати людей. Ну, гідні люди І історія... є, якщо не серед євромайданівців, може вони взагалі не причетні до політичних рухів. Ну, в принципі, я вам скажу у волонтерській среді, наприклад, много людей. Хто? В тому же... Ну, там вот, там, на Резуха, например, вот, в Едином центре. Кто-кто? Резуха. То есть, ну, я не могу сказать, что это, понимаете, здесь мы как-то, получается, немножко беспредметный разговор, потому что э, надо рассматривать конкретную должность и под нее конкретно... Ну, на Резуху, где ты бачишь? Э, ну, опять, наверное... Чем она прославилась, возможно? Ну, ну наверное, я, я вижу, я вижу ее системную работу в единоволонтерском центре, например. Понимаете? Ну, хотя там очень много людей, которые системно работают. И в едином волонтерском центре, и в женской сотне. Просто, ну, наверное, я не, со, не совсем готов отвечать на такой вопрос, потому что э, людей надо ну, под конкретную должность надо предлагать конкретных людей. Потому что когда стал вопрос, например, о том, чтобы Игоря Андрейченко поддержать Верховную Раду, я за это двумя руками. Когда Ты стал... працювал в его команде? Не, я не работал в его команде, я просто поддерживал его в команде, ну у меня как-то тогда времени не было, ну в принципе я просто его активно поддерживал, многие думают, что я работал в его команде, хотя это не совсем так, вот, точнее совсем не так. Но вот когда стал... он говорит, что вот я вот думаю на мэра, я говорю как-то вот я на мэра тебя не вижу. Так Почему? И думаю. Потому что а? Так и думаю. Ну, я не знаю сейчас, как он думает. Но вопрос, вопрос в чем заключается. Вопрос в том, что ну, есть должности, например, мэр. Это такая вообще, ну, я считаю, что это не политическая должность вообще. Это чисто такая техническая должность, на которой должен быть человек, который управленец и, условно говоря, управлять э, э, там из 15-20 или 40 человек. Для этого недостаточно.